Какую топку лучше выбрать, с распашной дверью или с механизмом подъема вверх? Если у вас ширина двери до 80 сантиметров, то я рекомендую распашную дверь. Это дешевле, и камин в целом лучше передает тепло в помещение. Ну а если дверь большая, то однозначно нужно брать с подъемным механизмом. Это удобнее и надежнее. Большая дверь тяжелая и со временем на петлях может провиснуть. А у нас есть и те, и другие. Пишите, звоните, приходите, мы вас проконсультируем.